Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Слава нашему Господу. По милости Господней, Иисус дал нам собраться на это место уже второй раз для некоторых из нас. И Слово Божье говорит, что мы есть блаженные люди во Христе Иисусе. Я думаю, каждый из нас при на этом месте может сказать то, что мы имеем в жизни нашей, те изобилия, которые даровал нам Господь, ту милость, которую Иисус даровал нам, живя на этой земле, я думаю, не каждый на этом месте не может сказать, что он не блаженный. За что слава нашему Господу. Живя в изобилии, мы иногда даже не оцениваем то, что мы имеем нашими видимыми глазами, то, что мы имеем, имеем над нашими головами в наших домах, тем, что мы пользуемся нашим транспортом, ту пищу, которую мы имеем в наших домах, то изобилие, то здоровье, которое мы имеем, живя в нашей плоти. И это великое блаженство, что мы имеем на этой земле. Но есть иное блаженство, которое Слово Божье говорит, которое мы имеем в благодати и силе Духа Святого которое блаженство, оно невидимое глазами, видимое человека, человека, который живет в этом мире. Есть иное блаженство, которое, брат и сестра, ты и я имеем во Христе Иисусе, слава нашему Господу. Есть то блаженство, которое дал нам мир от Господа. Мир не познается людьми, живя в этом мире. Этот мир иной. Однажды ученик Господень он лежал между двумя воинами, и у него был мир, радость, покой в сердце. Он может даже перед тем, как заснул, его будут завтра казнить, а он лежит в мире, который не может дать человек, живя в этом мире. Он может даже им даже запроповедовал, он может даже за них помолился, он может даже спел для них перед своим сном. И что думали те воины в то время видеть на этого человека? Я думаю, может, это не первый человек, который лежал скованный между ними. Но мир, который дается свыше, это блаженство на этой земле, а воочию. Есть радость, которая не от того, что мы видим на этой земле. Есть радость совершенная, как Слово Божье говорит, которые вкусили и познали, как благо Господь, мы имеем ту радость, которую мы не определяем нашими видимыми глазами. В свое время Стефан был побиваем камнями. Но он поднял свои глаза к небу, и у него наполнилась радость, не мира всего. Потому что знал, кто он есть, он знал свое призвание, он знал, что ожидает там. И он не был вадим. он не жил на этой земле по плоти, но был вадим Духом. Слава нашему Господу. Мы имеем великую привилегию иметь радость, которая только дается свыше. И больше всего братья и сестры, тебе и мне открылась любовь Божья. Слово Божье говорит, что любовь Божья — она выше размышлений и помышлений человеков. Но то, что мы имеем во Христе Иисусе, она открылась тебе и мне. Та любовь, которая оставила престол царства неба и пришла искупила тебя и меня. Иисус любит тебя и меня так само, как людей в этом мире. У него нету любимчиков. И эта любовь Божья, она в силе в тебе и во мне. Слава нашему Господу. И это блаженство, которое мы имеем на этой земле, это все в нашем Господе. Блаженные те люди, которые вкусили, как благ Господь. Блаженные те люди, которым открылся Иисус по-иначему, потому что у них что-то новое в жизни. Их не мышление, они стали его мышлениями. Ихние стремления, они стали Его стремлениями. Ихние хотения действия, они стали Его. А мы только есть сосуд на этой земле, который Господь использует в свое время для славы своей. И так, смотря на время, я быстро буду читать одно место, и мы будем молиться. Я хочу вместе с вами прочитать, это будет написано 1 Коринфянам 4 глава и 16 стих. Посему умоляю вас, подражайте мне, как я Христу. В свое время Павел обращался к теми, которые уже последовали за Господом. Теми, которые, может, уже вкусили, как благ Господь. Может, некоторые из них уже не утвержденные, не корененные, но и знали они имени Его. И Павел обращается к ним, он говорит, умоляю вас, подражайте мне, как я Христу братья и сестры, мы живем на этой земле. И мы видим, что вокруг нас. Есть некоторые люди, которые подражают людьми века сего. Есть люди, которые подражают тем, которые, может, знаменитые, популярные, или имеют какой-то стаж в этом мире, и они живут свою жизнь, пытаясь подражать им. Они тратят свои средства, они тратят свое здоровье. Они, может, пытаются выглядеть, как они, они, может, пытаются одеваться, как они. Оно может стремляться что-то достичь, как эти люди достигли. Есть и вторая категория людей, те, которые, может, уже знают о Господе, те, которые, может, даже быть членами церкви, есть те, даже, которые, может, читают Слово Божье, есть те, которые, даже, может, общаются с народом Божьим. Но есть вторая категория людей, даже в свое время фарисеи, они знали Слово Божье. Они, может, на первый взгляд смотрели, с Богу посмотреть, можно сказать, этот человек поступает правильно, делает как должно. Он имеет, может, правильные выставки в свое время. Фарисеи, они знали Слово Божие. Они, может, им было это преподано или передано по наследству. И они учили это Писание. Но Иисус оценивает их служение и их по-особенному. Были моменты, когда Иисус молчал. Были моменты, когда Иисус говорил им так, чтобы не позорить перед всеми. А были моменты, Иисус им говорил, вы есть гробы окрашенные. Потому что фарисеи, он знал их мышление, помышление, он знал их внутренности, он знал их жизнь, и он знал, кто они есть. Братья и сестры, здесь, в 16 стиху, Павел обращается к этому народу и говорит, умоляю вас, подражайте мне, как я Христу. Я так задумался на этом месте и задаюсь вопросом. Как подражать тому, кто был на этой земле, в плоти, но ни разу не согрешил? Как подражать тому, который был на земле, но был Вадим Духом Святым. Павел говорит такие глубокие слова. Я верю, что в Слово Божие оно живо и действенно. Если бы Павел так не ходил, не поступал, оно бы не было записано на, этом, на этих страницах Писания. Но Павел имеет дерзновение. Говорит, что подражайте мне, как я подражаю тому, кто был прежде меня. Я думаю, в своей жизни Павел у Христос и жизнь во Христе, Его хождение, Его мышление, помышление, все открылось по-иначему. Павел уже не был живший на этой земле и, и в жившей плоти. Он у него было мышление иное. И Он имеет дерзновение, говорит, подражайте мне, как я Христу. Я думаю, каждый из нас, живя в жизни, размышляет о жизни своей, размышляет о том, кто мы есть, размышляет о, где мы находимся, как мы живем, как мы поступаем, к чему мы стремимся. И как написано в, в Галатам 5 главы, там есть, я не буду читать это место, сокращая время, время, там есть разница в делах плоти и плоды духа. Там перечисляются они нам все известны. Хочу вас обратить внимание на то, что там есть подчеркнутое в начале каждого из них такие интересные слова написано "дела плоти" и "плоды духа". Оказывается, человек, который живет на этой земле в один духом святым, он приносит плоды, а человек, который живет на этой земле, он делает дела плоти, все, что желает плоть. Я хочу сегодня, чтобы каждый из нас размыслил. Иисус пришел на эту землю, чтобы искупить тебя и меня. Слава нашему Господу. Он пришел на эту землю, чтобы искупить тебя и меня. Прежде создания мира было определение для тебя и меня на этой земле. И когда было это потеряно, Он пришел, восстановил и искупил. Он даровал тебе и мне все. Братья и сестры, что мы не имеем во Христе Иисусе? какие недостатки ли мы имеем во Христе Иисусе, который Он заплатил свою кровь, очистил и освободил нас, дал нам свои обетования, вселился в нас тем самым Духом, который воскресил Его из мертвых. Слава нашему Господу! И мы уже живем не по своим хотениям, действиям. Там Галатам говорится, кто умер для себя, тот может жить для Господа. Я сегодня хочу, чтобы мы поразмышляли перед нашей молитвой. Какие стремления в нашей жизни? Мы можем иметь все, что дает в этом мире. Мы можем иметь все богатство. Мы можем иметь все, что предлагает в этом мире. А если человеку укусил, как благо Господь, и благодать Божья вселилась в него, и он живет не по своим хотениям, действиям, но исполняя волю Божью, я думаю, нет никакой больше привилегии, чем жить во Христе Иисусе, исполнять волю Его и исполнить то, что предложил для Тебя меня Господь на этой земле. Что может быть ценнее, что может быть более привилегию, знать, имея, что мы не сами движемся, но мы движемся по воле Господней. И делаем дела на этой земле по воле Господней. И не мы делаем, но благодать Господня делает слава нашему Господу. Какие наши мышления, стремления и помышления на этой земле? И вот для нас приготовлен город Иерусалим. Там, где не видел глаз, там, где не слышало ухо, там, где не может человек представить своим разумом и мышлением помышления. Туда мы стремимся, туда мы идем. А какие наши жизни на этой земле соответствуют ли тому, что мы хочем приобрести вечной жизни во Христе Иисусе? И я размышляю и думаю, Господь, что мы будем там, когда туда придем? Что мы будем думать, о чем мы будем помышлять? Что мы будем там делать? Я думаю, первое всего, мы будем иметь возможность преклониться при нашем Творцом и поблагодарить Его за благодать и милость, которая явилась над нами, что Он открылся нам, и что Он по великой любви довел нас в вечные обители, мы будем проводить время с Ним, слава нашему Господу. Второе, я думаю, я так размышляю о себе, я познал Господа через моих родных родителей. Я здесь, на этой земле, их уже благодарил. Но я думаю, будет особенная встреча, и благодарность встретиться там с ними на небесах, иметь эту радость и благословение, там поблагодарить их еще раз. А остальное, что мы придем туда, наши дела, наши венцы и все остальное, это не наше. Потому что благодать Господа, она освятила нас, она омыла нас, и мы были сосудом на этой земле, которую Бог использовал, и мы могли что-то сделать для Господа. Чем мы можем там хвалиться? Это все слава Господне. А третье, что, я думаю, очень важно для каждого из нас. Какая будет привилегия на этой там на встрече? Посмотреть на народ, который находится на левой, с правой стороне, везде окружающий, и узнать родных и близких, может, которые не были во Христе на этой земле. Те, которые, может, ходят с нами в церковь, те, которые, может, хромают, те, которые, может, не знают Господа, те, которые, может, ходят в разные места. Но мы были в свое время в правильном ситуации, и мы призвали их к Христу. И теперь они с нами на небесах радуются и имя Господне. Какая будет эта радость и привилегия от одном Грешники, кающихся, небе радуется, братья и сестры. Для нас есть привилегия, возможность привести многих, многих Иисуса Христа. И сегодня стоит вопрос, братья и сестры, твоей моей жизни. К чему мы стремимся? Чего мы хотим достичь? Какие наши мышления, помышления, размышления? Ибо Иисус, живя на этой земле, мог бы иметь все, что хотел, мог бы оставить историю такую, что никто не достиг, даже Соломон славе своей но Иисус приобрел что-то другое. Они говорили, кто он? Не это его отец, не ли это его мать, не то отец ли, по-моему, если не ошибаюсь, плотник. Не это его братья и сестры. Как он делает эти чудеса и знамения? Как он исцеляет больных? Как он изгоняет, освобождает? Как он утешает? Как он делает эти чудеса и знамения? Какой силой он управляется? Даже люди говорили, он учит не как книжник и фарисей, он учит как власть имеющий. Аллилуйя, слава нашему Господу. И подобно той жизни Павел говорит, когда благодать Господня наполнила его и открылись его глаза. Подобно Иисусу, я думаю, Павел тоже постарался и, и отдал жизнь свою, чтобы имя Господнее было прославилось. И он поэтому говорит не только постарайтесь, он говорит, я умоляю вас. Подражайте мне, как я Христу. Я думаю, Павел в своей жизни, я не знаю, сколько церквей он открыл, но я знаю, он открыл много церквей. Я не знаю, сколько исцелений получились через Павла, Павла которая благодать Божья действовала, но были исцеленные, были освобожденные, были радостные. Сколько раз его били, сколько раз его гнали. Павел радовался в жизни своей, потому что его жизнь неземная. Его ждет обители на небесах. Слава нашему Господу. Я сегодня хочу, братья и сестры, чтобы мы помолились сейчас. Чтобы мы каждый заглянули в наше сердце. Ибо тот на этом месте, который знает твои мои дела вчера, твои помышления сегодня, и он знает твою мою жизнь завтра. И как хотелось бы, чтобы мы, как носящее имя превыше всякого имени, могли в наших семьях, даже не говорить, подражайте мне, как Христу, но нашей жизни, нашими словами, поступками, делами, дабы наши родные и близкие видели у нас этого Творца Творец, который преобразился в нас. Как бы хотелось, чтобы братья и сестры старших видели тех, которым можно подражать. Как бы хотелось, чтобы, когда мы приходили в этот Дом Божий, мы были бы и светом, и примером. Не только в слове и в деле, но и в силе и благодати Господней. Как бы хотелось, чтобы мы пошли в этот мир, где мы находились, где мы не пребывали, чтобы нам не надо было говорить, что я христианин, чтобы нас распознавали письмо читаемое, чтобы нас видели, знали, кто мы есть. Потому что, братья и сестры, когда вселяется благодать и сила Духа Святого в каждого из нас. И когда Иисус обновляет наши мышления, помышления, наши сердца, наша жизнь, наполняет нас мудростью, премудростью, открывает наше сердце в познании Его, просвечает очи сердца, сколько места Ему, сколько места нам, в нашей жизни. Когда Он вселяется в нас живой верой, братья и сестры, этот человек не может просто так жить. Да поможет нам Господь, дабы мы сегодня Размышляние о нашей жизни, ибо она быстро летит и на время. Вот недавно были похороны, сестра ушла в вечность 57 лет. Пар является на краткое время. А нас там же ожидает Иерусалим, который сам строитель Иисус Господь. Да поможет нам Иисус! Давайте преклонимся сегодня пред Ним, попросим благословения на далее это служение, дабы благодать Господня действовала, дабы Он говорил к нашим сердцам, дабы мы сегодня преклонились пред Ним и сказали, Иисус, не наша жизнь, не наши не действия, но Твоя удовольствие да будет нашей жизни. Ему да будет слава. Аминь.